Ребят, всем доброе утро. Сегодня мы уже часов в 9 или в полдевятого встали, позавтракали, ели на завтрак омлет, и сейчас мы отправляемся на море. Немножко сегодня дома задержались, потому что мы искали новое жилье, куда поедем. Мы хотим в Севастополь все-таки поехать, поэтому решали на 4 либо на 5 дней мы здесь всего будем. Поэтому заплатили всего за 4 дня, и дальше вы с нами уже отправляетесь в Севастополь и будем смотреть, что в Севастополе. А сейчас пойдемте с нами на пляж, посмотрите море, сегодня волны. На всех? 900 рублей взрослые. Пошли. Ребят, сегодня очень плохое море, но я вам тем не менее покажу кухню, на которой мы готовим. И мы сегодня делаем шашлык. Пойдемте со мной. Так вот кухня выглядит очень-очень большая. И здесь, кстати, две мойки. То есть вот первая мойка, здесь в основном хозяйка, но в принципе мы плита. И вот здесь вторая мойка. То есть здесь даже у нас попугайчики, да, Милан, есть? Вот такие вот. Да, наш дом. Вот такие два попугайчика. То есть здесь, в принципе, два номера внизу, и готовить только 2 человека. Но мы здесь одни вот с хозяевами находимся. Вот. И готовим. У нас сегодня, кстати, запланированный шашлык. Вот, я сейчас ребенка покормлю, потому что у меня шашлык не кушает, ей не нравится. Вот. Так что будем сегодня кушать шашлык. Ты довольна?